Друзья, всем салам с канала Каспийский берег. У нас на Апшероне установилась уже такая приятная, теплая весенняя погода. А это значит, что уже скоро начинается сезон пикников и сезон шашлыков. То есть скоро мы будем доставать свои мангалы из гаражей, из сараев. И будем готовить для себя, для наших гостей вкусные, хорошие блюда на открытом воздухе. Но в последнее время, знаете, я обратил внимание, что помимо классического шашлыка и готовки на мангале, все чаще и чаще начинают готовить в казанах. Будь то на даче или где-то на природе, без разницы. То есть казан приобретает все большую и большую популярность. Вот и вы загорелись этой идеей, попали под влияние моды и решили приобрести себе казан. Первый вопрос, какой у нас возникает, это какого размера, какого объема купить себе казан. Вот такой, на 8 литров, то есть относительно небольшой. Может быть побольше, вот как этот, на 12 литров. А может быть и вовсе взять сразу вот такой большой на 17 литров казан. Друзья, решать, какого размера казан приобрести, конечно же, вам. Все зависит от вашей семьи, насколько она большая, сколько у вас бывает гостей, сколько у вас вообще друзей. Но здесь самый важный принцип, которым мы должны руководствоваться и помнить его, это то, что в большом казане всегда можно приготовить мало еды. Но в маленьком казане много еды вы приготовить не сумеете. Давайте за основу возьмем рис. Это наиболее чаще всего мы готовим в казанах какие-то пловы, будь то узбекский или еще азербайджанский или еще какой-то вид плова. Вот, например, в этом маленьком казане можно приготовить так, чтобы это было нам удобно, не больше 1 килограмма риса. Вот в этом побольше, в 12-литровом казане можно приготовить 1,5 килограмма риса. И, соответственно, вот в этом самом в большом, 17-литровом, здесь можно приготовить 2 килограмма риса. То есть можно, конечно, впихнуть и больше, но будет уже просто неудобно при приготовке, при перемешивании и так далее. То есть важно помнить, друзья, что казан нужно брать как бы немножко с запасом. Ну, с казанами мы разобрались. Теперь следующий вопрос. А как же на этом казане готовить? Мы же собираемся готовить не на газе, не на электрической плитке, а на открытом воздухе. Соответственно, будем использовать для этого дела открытый огонь, костер. Значит, здесь существует, так скажем, два способа. Первый, самый простой и примитивный, то есть готовить вот так, как бы в походных условиях, используя вот такую треногу. И казан у нас в подвешенном состоянии. Значит, этот способ, конечно, подойдет там для природы, где-то, если мы готовим на открытом воздухе, на природе. Но для дачи он не совсем удобен. И я вам скажу почему. Ну, в первую очередь, это просто неудобно. Казан находится очень низко, нам постоянно приходится нагибаться и так далее. Второе, это пожаробезопасность. То есть здесь огонь контролируется не на должном уровне. То есть немножко он как бы у нас открытый получается. Ну и третье, это то, что элементарно из-за того, что здесь нет очага, то есть огонь ничем не ограничен, не окружен, идет очень большая потеря тепла. Я советую приобрести вот такого плана печь для готовки в казанах. Не обязательно, что она была именно такой, это немножко, так скажем, да, немножко конструкция усложненная, она вот с открывающимся, здесь видите, открывающимися такими столиками, лапами, как бы сказать. То есть в продаже, чаще всего продажи бывают более простые конструкции, которые по сути своей представляют из себя кусок обрезанной трубы на 3 ножках. Да? То есть вполне нам достаточно. Значит, почему все-таки нам нужна печь, а не вот такая тренога? То есть помимо всех перечисленных мной причин, еще есть одна причина, то что в таком случае вы не сможете ничего приготовить на сковороде. То есть сковороду уже подвесить здесь будет невозможно. А тем более, если сковорода вот такая у нас огромная. Посмотрите, это полметра в диаметре сковорода. Вот что-нибудь на ней приготовить у вас уже, используя вот такую треногу, просто не получится. Из-за этого вам просто такая печь становится необходима. Надеюсь, в этом я вас убедил, что печь нам нужна. Теперь спросите, какую же печь нам приобрести? Ну, в первую очередь, опять-таки, какого размера? Но здесь опять-таки есть такой принцип, что мы покупаем сначала, выбираем казан, а потом уже под казан выбираем себе печь, а не наоборот. То есть сначала казан, потом печь. Самый важный размер в печи, который нас интересует, это диаметр вот этого посадочного отверстия.
Вот в данном случае, например, это 36 сантиметров. Для чего мы должны знать диаметр вот этого отверстия? Дело в том, друзья, что казан, когда садится вот на эту нашу печку, посадочное вот это отверстие, он должен погружаться у нас на 2/3 от своей высоты. Вот в данном случае вот с этим 12-литровым казаном у нас так и получается. 2/3 высоты казана погружается в печь, а примерно 1/3 остается снаружи. Вот эти 2/3 глубины казана, которые оказываются внутри печи, мы называем рабочим объемом казана. Это та часть казана, которая непосредственно нагревается. Помним основной принцип. В большом казане всегда можно приготовить мало еды, но в маленьком много приготовить просто не получится. И второе важное правило, которое мы должны помнить, это уже при выборе печи под казан, что казан должен как минимум погружаться в печь на 2/3 от своей высоты. Спасибо за внимание, друзья. Я надеюсь, что данная информация оказалась вам полезной, и вы из этого что-то извлечете при покупке казана и печи под него. Спасибо большое. До скорой встречи на Каспийском береге. До свидания.